М. Отдыхает девочка. Отдых. Не будем. Это я тебя уже знаю, хитрющу. И это значит, что да, давай ты меня будешь гладить, я тебя буду кусать. Сейчас я тебя так кусну. Разочек. Да. Рассказывает мне, что не очень ей нравится, что я тут в ее хоромах нахожусь. Ну пошли гулять. Пойдешь? М? Ой. Скрипит, правда?